Hozir boğaz parti hozir. Burada gel urgan hozir. Hozir bir şey yapç. Hoş bir iş prям çıkıyor. Ne çet böyle. Стой на месте сейчас. На дерево попадешь. Там тоже прям на машину. Бля, охуеть. Вон, ага. Ёпта, бля. Бля, вот это вот, волосы там вбили они. Они, походу, подбили. Бля, ну, охуеть, бля. Это же еще ничего. У нас было вообще пиздец. Да, даже дома, все. Да, успокоился. Хорошо, что я, бля, побежал там, а то попал бы.